Первый раз мы поставили шестерню неправильно. В конце видео все показано, досмотри. Часто приїздив, а молоду дівчину закадрив і раз, і два, і три, а вона просить знову. Всем добрый день! К вашему вниманию 16-лошадный двигатель. Сегодня будем менять сальник, который стоит на храповике. Что мы делаем? Мы, правда, уже сняли, открутили по кругу все болты. Открутили топливную трубку от насоса, вот здесь. Потом трубку, которая пошла на форсунку. И вытягиваем крышку. Если крышка не идет сама по себе, ее может держать вот этот храповик. Легенькими ударами стукнули. С этой стороны вот он стоит. Сюда храповичок выступает. Постукиваем, храповичок туда отступит себе. И крышечка свободно сюда выйдет. Сальник запрессован с внешней стороны. Таким образом. Все просто. С внутренней стороны легкими ударами. Сейчас покажу. Я использовал вот такую надставочку. Легкими ударами туда ее выбивал. Она вышла. Новый сальник запрессовал. Вот таким образом. Сейчас покажу. Вот таким образом сюда его вставил и запрессовал. Все ставим обратно. Їде трактор полем, дир-дир-дир, залізяка стара, гір-гір-гір, до села скоріше дотягнуть на весілля. Это основные ошибки, которые можете допустить при снятии крышки двигателя. Мы меняли сальник, короче, и тоже допустились такой ошибки. На каждой шестерне есть метки. 0, 1, 2 и вот здесь троечки. Эти все метки должны совпадать. Даже если вы снимете, как в нашем случае, мы сняли храповик, вытянулась вот эта шестерня, вот здесь грузок. Вот эта шестерня уже сбилась. Даже если эти все метки остались, вот эти, то эти метки уже сбились. И при сборке двигатель запускается и работает нормально. Но при высоких оборотах у нас, мы чего обратили внимание, у нас появилась вибрация. И мы стали потом, это же второй раз сняли и досмотрели, что есть такие меточки. И мы по этим меточкам выставили, сейчас будем собирать. Основное еще, на что надо обратить внимание, под вот этой крышечкой шарики, она хорошо снимается, видите, отходит. И то есть эта крышка может сняться, и шарики повыпадают. Вот это тоже внимание, на что нужно обращать. Ну а так, в принципе, все. Собираем обратно, запускаем, проверяем.